Почти все хранят верхнюю одежду дома, но для меховых изделий это не лучший вариант. Внешний вид изделия может испортиться. Есть выход. Химчистка Беллиссимо рада предложить услугу. Меховой холодильник, приспособленный для хранения исключительно меховых изделий. Отсутствие света, оптимальная температура и влажность – это гарантия сохранности вашей шубки и освобождения места в шкафу. Меховой холодильник от химчистки Беллиссимо. Для тех, кто бережет свои вещи. Справки по телефону 78 31 68 или на сайте bellissimo.org.